Против? Делала кучка. Это моя мама. Привет. Это моя сестренка Тамара. Скажи привет нам. Ой, стесняет. А это мой друг Котя. Нет. Куда летите? Мы летим в Турцию. Мы летим в Испанию. Испания, Никита, ты немного город? попутал. Перепутал немного. Город какой летим? Валенсия. Город Валенсия. Да. Будем там Папа, отдыхать обрати внимание, Тамара показывает. целый месяц. Ай, какая у Тома, смотри. У Тома, смотри, какая лошадка. Это пони, папа, не пони. лошадка. Давай поставь, Томочка покажем. будет играть из полет. Ну все, пока-пока. Пока-пока.